Ну, в любом случае, оно как-то выглядит немножко, немножко странно. Да? Если мы говорим о том, что есть в Уефа принцип того, чтобы всех ко всем ко всем подходить с одинаковой точки зрения, то есть прецеденты с Фенербахче и Бешикташем, которые, в отличие от нашего, не вызывают никаких сомнений в том, что они были. Достаточно большое количество эпизодов доказано. Это было системное нарушение. Какое-то количество людей сидит в тюрьме по этому поводу. И тем не менее решением КАСА было приостановлено решение ВФА, и они сейчас пока что играют до момента полного вынесения уже решения. Решение швейцарского суда вынесено было достаточно быстро, и это дает основание полагать, что швейцарский суд видит достаточно большое количество несоответствий в процедурной части. Исходя из этого, вынес решение о приостановлении решения кассы. Сами по себе доказы, они, ну, не такие аргументованные, как говорят. Сам способ получения этих доказательств он является нелегальным ни в Швейцарии, ни в Украине. Да, во-вторых, то, что в самих доказательствах на этой видеозаписи звучит и видно, оно само по себе вызывает ну, достаточно много сомнений. Когда было заседание Апелляционного комитета в уфа была достаточно большая команда юристов. Мы выступали Сколько все. Скольки? Было шесть юристов. Заседание длилось порядка двух часов. Мы обозначили все аргументы, в соответствии с которыми мы считаем, что клуб не должен был быть наказан так сильно. Апелляционный комитет решил по-другому. Вот Маркевич про неспротивные методы говорит, что... ...справа шита белыми монетками. Вы с ним Ну, очевидно. Но это даже подтверждено в решении КАСа от 2 августа. То есть, немножко нелогично у них в этом решении прописано, что матч договорной, но тем не менее они указывают, что то, как расследовалось это дело, очевидно, что должностные лица ФФУ расследовали его неправильно, и было очень много нарушений процессе расследования этого дела. Уверен, что еще расследование ФФУ, которое сейчас будет по результатам этого решения суда, поставит какие-то точки над «и», кто был прав, кто виноват в расследовании. Кроме того, в самом решении касса есть строчки о том, что слова тогда еще президента Федерации футбола Украины Григория Суркиса, а сейчас вице-президента УФА, не вызывают доверия. Это, конечно, немножко тоже обескураживает. В будь-кому разу, чем бы эта история не закончилась, у команды зипсованный трошки имидж. Мы про имидж будем говорить, когда уже оно окончательно полностью все закончится, да? когда будет уже окончательное решение всех судов о том, виновен или не виновен. Сейчас «Металлист» активно занимается, кстати, вместе с УЕФА подготовкой конференции о том, как футбольной общественности быть готовыми к борьбе с договорными матчами, о том, что нужно делать для того, чтобы исключить какую-то коррупцию. Это была наша инициатива нового руководства клуба. Мы полностью поддерживаем стремление УЕФА в том, что нужно бороться с договорными матчами, нужно бороться с коррупцией. Хочу запитать про долю, про майбутнее спортивного директора Евгена Красникова. Его судьба будет решена, когда все окончательно пройдут судебные заседания, когда уже будет поставлена очень самая-самая финальная точка во, всем, во всей этой истории. Потому что до того, как окончательная точка не поставлена, нельзя говорить, он виновен или не виновен. Исходя из того, что сейчас действует решение КАС от 2 августа, он отстранен от выполнения служебных обязанностей. Когда окончательно уже будут все решения, в том числе и высшего швейцарского суда, возможно, еще какие-то апелляции КАСа будут, после этого уже будем принимать решение.